сюда, можно вас? Каштанкин Артем описал свой, скажем так, путь как члена поискового отряда «Китиш». Это единственная работа по местам былых сражений, которая описывает не просто посещение, но и специальную такую вот его именно деятельность на этом поприще. И Каштанкину Артему мы вручаем специальный приз. Это вот такую вот книгу «Шаг к бессмертию», подписанную автором книги. Я, пользуясь моментом, хотел бы просто... Зовут меня Олег, фамилия Дементьев. Это книга о нашей замечательной 6-й роте, которая продолжила вот эти славные традиции своих дедов и отцов, которые сражались под Москвой и сражались вообще в Великой Отечественной войне. А здесь они отстояли 90 человек, бились с наемниками, которых было 3200, и выиграли сражение. Это было в 2000